Буквально недавно мы ехали и пели песенку. Какую песенку мы пели? Мы пели «Ляг отдохни». Ага. Как это называется? Как на войне. Вот. И было солнечно, да, немножечко так дождик накрапывал, но было солнечно, светило. И вот, пожалуйста, буквально стоило километров 10 после этого проехать. И на селе Тёма, на повороте на селе Тёма, мы воткнулись. А, ребят? Да. Теперь мы, конечно, довольно много потеряем во времени, потому что ехать придется медленно. Да лучше уж медленно. Дорога в воде. Скользкая. Женя, просто скажи, что лучше медленно Ну, ехать. естественно. Надька. Так хорошо. Воздухом свежим подышим. Не надышались еще? Нет. Перед заездом в город надо надышаться. Типун тебе, Ксюш, на язык. Ой.